А теперь эксклюзивная запись по складыванию дровов. Сначала надо дрова сфотографировать. Это большой курган дровов. Дела дровов. Весь процесс записывается на диктофон в режиме реального времени. Все происходит прямо на ваших ушах. Так, вот это Полешенька. Да, Полешенька, иди сюда. Вот твое новое место. Сядешь, посидишь в деревне-то. Сядешь, посидишь. Деревенские занятия то. Ой. Еще главное избежать вспузивания костра. Этот термин используется только профессионалами. Что такое вспузивание костра? Вот вы складываете поленце к поленцу, поленце к поленцу, а стенка из дровов растет, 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 прям к потолку уже растет. Потом вы смотрите, серединка-то вспузилась, отходит, отходит, клонится, клонится. У непрофессионала все и упадет. А профессионалы избегают вспузивания. Вот так. Полешенька к полешеньку. Вспузивания нет. Проверка. Так, вспузивания нет. Так. Ух ты! Вот почему важно убрать все из-под ног. Потому что можно убраться. И в дрова прям. В дровишки можно убраться. Прям в дровишки. Головушкой приложиться к полешеньку. Вот сразу по 3 полешенька. Одним, ну, кстати, главное, высший пилотаж, это когда одним подкидом 5 полешенек укладываются на свои места. Сейчас попробую. 5, все по-честному. Не думайте, что это вранье. Ну, почти. Ну, почти. Профессионалы так и делают. Дровишное дело мешкоты не терпит. О, да. Вот. Прям костер мечты. Еще нужно учитывать занозистость. Чур-чур-чур. Это вот оберег от занозистости. Потому что подхватываешь полешенько неловкими пальчиками. И вшти занозенько, вшти занозенько. Это вам не айфоны свайпить. Вот маленькая щепулечка. Щапулечка. Квазитождишная. Квазитождища. Ой, пошло, ой, занозистость повышенная. Ой, занозистость. Так вот оно, нерасторопность-то такая. О, как к чему приводит.
к повышенной занозистости. Занозистости. Блин, кровушка полилась. Вот так вот опасно. И профессионалы тоже подвержены занозистости. Занозистость, ой, занозистость. Если так, это называется березовая скарификация. По-научному. Березовая скарификация. Хорошо звучит. Вот со временем еще. Это даже профессионалы вам не расскажут, что поленья эти со временем все равно они влажноватые. Они немножечко потеряют в объеме. И если даже костер был расклинен клинышком под потолком, он осядет. Это ж физика мира, в котором мы живем. Шамаханская царица не боится геморроя. Да и что это такое? Вы позвольте мне спросить. Шамаханская царица воспаряет словно птица. Если хочет осадиться, а если может полететь. Шамаханская царица не боится геморроя. Да и что это такое? Ну вот сейчас по ощущениям прошел уже час. Час почти, без 3 минут час. На складывание дровов. А они уже почти все сложны. Почти 3 куба. 3 куба прям с куста. Сложены все. Я могу уже даже и так метать со стороны. Ха! И легло. Ха! И легло. Помимо того, что вы делаете костер, дабы избежать обрушений, нужно еще тестировать ваш костер на качучести. Вот я свой качаю. Все четко. То есть качучесть устойчивая. Следить нужно за бифуркациями. Деревенские жители знают, да, что такое бифуркация. Так, фотографировать надо еще. Вот. Сложил костер, сфотографируй его для потомков. Осталось на полу из кучи 3-кубовой последнее березовое поленце. Ой, 2. Секунду. Вот последнее березовое поленце. Описываю его. Но здесь есть признаки сучковатости. Ну, как минимум 2 сучка примерно есть. Плотная березовая кора. Ну вот. Это последнее полено. И осталось только подмести пол. Вот. Все.